Сучасне розвинете місто, обласний центр, центр суднобудування із знаним минулим Миколаїв, місто, яке за роки свого життя та розвитку бачило чимало, переживало чимало. Втім, втрималося, зберігло та примножило здобутки та досягнення пращурів. Славетна історія починається саме звідси, із самого серця сучасного міста. Місце, єдине на півдні України, городище доби пізньої бронзи, яке існувало ще за часів Гомерівської Трої. Зручне розташування у гирлі Буга та на самому початку Дніпробузького лиману надавало місту статусу порту на перехресті річкових та морських шляхів із Прикарпаття і півночі України до Дунаю і Середземномор'я. В 27 году была проведена разведка вдоль побережья Ингула, и в связи с разрушительными процессами в береговой линии появилась возможность поднимать на Земле предметы, которые исследователи так и называют подъемный материал. Это фрагменты керамики, изделия костяные, каменные. Исследователи говорят, открылся культурный слой или обнажился культурный слой, то есть это подтверждает на месте, как на этом месте когда-то находилось древнее поселение. Возможно, к памятнику был бы больше интерес еще в 20-е 30-е годы, но личная судьба директора музея Феодосия Тимофеевича Каминского, который был открывателем памятника, так сложилось, что в 1929 году он был арестован, вернулся в Николаев в 1954 году, снова работал краеведческом музее. И как раз к этому периоду относится второй этап изучения памятника. В 1956 году экспедиция киевских исследователей под руководством Александра Михайловича Малеванова провела здесь первые исследования. Были открыты фундаменты жилого дома. За годы исследований стало понятно, что памятник относится к финальной бронзе, датируется 13-10 веком до нашей эры и имеет отношение к Белозерской археологической культуре. Тоді вчені доводять, що на цьому місці, ймовірно, близько 12 століття до нашої ери існувало укріплене поселення, одне з небагатьох, що зберіглося з часу перехідного періоду від бронзового до залізного століття. Площа близько трьох гектарів це три гектари унікальних знахідок, які з кожним роком відкриваються археологам. На сьогодні вчені вже знають майже все про те, як жили наші пращури. На території городища розкопали храмове приміщення, відкрили декілька ям, які мали ритуальне значення. У них виявлені горщики з залишками їжі, а також кам'яні стріли у формі людини. Деякі з кам'яних артефактів були малоазійського походження. Літо 2008 року приносить нову унікальну знахідку справжній скарб, про який так мріяли археологи: 12 сокир-кельтів. В 2008 году мы раскопали помещение, мы его маркируем помещение номер 18. Оно имело видите, мощные фундаменты, выложенные из местного известняка. И судя по площади, а площадь помещения около 80 квадратных метров, это хорошая квартира, двух 3 трех, комнатная Было несколько ям хозяйственных, были бронзовые предметы, там были такие украшения женские, пронизи называются. Были фрагменты и, конечно, керамической посуды. Но самая интересная находка, это была находка клада бронзовых предметов. Это клад состоял из бронзовых топоров, кельтов, их так называют, да, и э, наконечник дротика и небольшой нож для э, распиливания там, костей, дерева. И как раз э, сам клад находился в стене, помещение вот на этом месте. Э, то есть э, вклад был нефункциональный. Потому что там была часть сработанных топоров, видно, что ими работали, а часть абсолютно новые, которыми не хозяйственного назначения. Топоры кельты когда-то ученые считали предметами вооружения сегодня когда в институте археологии есть возможность изучать подобные предметы с использованием увеличительных приборов изучая лезвийную рабочую часть этой аппараты ученые пришли к выводу о том что их можно было также использовать и как орудие труда для рубки дерева для изготовления деревянных изделий Як кажуть археологи, такий скарб в еквіваленті 2014 року статок мільйонера. Ймовірніше, його просто забули, коли залишали домівки. Такі сокири розповсюджені в Центральній Європі, а також на правобережжі та у східній частині України. А це ще одне свідчення на користь міста Порту. Николаев в древности, как и сегодня, это контактная зона между Западом и Востоком. И вот как раз э, вот здесь, в Николаеве, вот этот собранный, на Диком Саду собраны кельц западных и восточных регионов, указывает на то, что были контакты между Центральноевропейским регионом и восточным регионом, то есть это современная э, левобережная Украина и вплоть до северного Казахстана. И здесь как раз вот пересекались торговые пути. И и на сегодняшний день это практически, по-моему, единственный клад, который был найден на территории поселения древнего. Обычно клады находят где-нибудь так в степи без привязки к конкретному месту, а здесь мы имеем, виду, имеем дело как раз с тем кладом, который был найден непосредственно на территории дикосода. 2008 рік став плідним для експедиції. Дослідження ведуться уздовж рву в самій цитаделі. Тоді відкривається приміщення номер 15 Ще один будинок. По всій відомості воно було жилим. Сохранилося фундамент, Восточні стіни, поміщення, кам'яні, как в принципі, во многих поміщеннях на дикому саду. И внутри помещения была найдена интересная такая выкладка каменная из камня в форме квадрата. И это была уже четвертая находка подобных выкладок. Мы такие находили раньше на других объектах, но они были как бы пустыми. То есть просто выложенные камни, и мы ломали голову, что это такое. А вот помещение номер 15, как раз внутри этой каменной выкладки был развал керамики. Когда керамичные залишки склеили, отрымали продухи, керамічні трубки, сопла. И когда мы склеили эти фрагменты, их там было десятки, если не сотни, то получился огромный сосуд, высокий где-то около 60 сантиметров высотой и в объеме, то где-то примерно на 20 литров жидкости. И по всей видимости, это вот здесь варилась варилась еда жидкое не на одну семью. Вместо холодильников они использовали ямы, они вырывали глубоко и хранили там в горшках могли и вяленое, соленое мясо. Сольта они знали, рыбу солили, очень много рыбы. Вот. А жидкое еду они должны были уп уп употреблять сразу. Хотя, возможно, есть и второе, второе объяснение. Мы когда значит, копали ров и фиксировали там, где были завалы, глинистые завалы от стены оборонительной, то находили очень много мелких костей рыбы, мелких, средних, крупных, но они были переварены. То есть, по всей видимости, они могли вот варить такой вот э, насыщенный жирный бульон и... эту масу жидкую использовать в качестві связующего раствора в сооружении стен. Тоді ж виникла теорія, що це будівля на кшталт ресторану. Тут готували у великому казані на багато родин. Археологи зауважують, коли мешканці залишають поселення, кераміку не беруть. Її виготовляють наново на місці нового поселення. Тож саме завдяки цьому ми маємо уяву про вжиток городян. более знаковой находкой на поселении Дикий Сад следует считать бронзовый котел, который в музей попал еще в 1931 году. Это случайная находка. История сохранила фамилию человека, который нашел этот предмет по фамилии Маргулис. Он был членом общества друзей музея, люди разных профессий, разного возраста, которые активно помогали сотрудникам музея. Котел действительно интереснейший предмет. Он вмещает 37 литров жидкости высотой 62 сантиметра. Изготовлен из листовой бронзы с использованием техники расклепывания. На нашей территории сырья нет для изготовления таких изделий. После определенных исследований сотрудниками института археологии они пришли к выводу о том, что сырье карпатского происхождения. По тому времени изделие дорогостоящее, редкое. Мы считаем, что имею в виду археологов, которые раскапывают это поселение, что пользовались этим котлом Наверное, все жители поселения, возможно, их было несколько котлов, а на территории поселения проживало до 500 человек. Подобные изделия, наверное, не нужно было для повседневных нужд, для повседневного использования, а в каких-то определенных случаях. Ну, например, праздник хорошего урожая, когда собирались люди, принимавшие участие в работах, и затем могли уже отдохнуть, полакомиться мясом, и, либо каким-то другим, какой-то другой едой, и вот посидеть у костра. Всі бронзові знахідки, що зберігаються в Миколаївському обласному краєзнавчому музеї, не що інше як залишене чи загублене своїми власниками чи власницями. На сьогодні це з 80 бронзових предметів. Безусловно, памятник нельзя назвать центром бронзолитейного ремесла, поскольку не так много найдено изделий. Это мелкие изделия шилья, проколки, ножи, бритвы. А кроме этого еще три литейных формы. Одна из них предназначалась для изготовления долота, другая для изготовления кельта, но наиболее интересная третья форма. Она в лучшей степени сохранности, двухсторонняя. На одной стороне мы видим изображение большого кольца, на другой стороне Трьох малих колец, Це принадлежність уздечного набору. І ми бачимо... зображення наконечника дротика. Цікаві відкриття дали дослідження рва. В північній частині ще 2004 року виявили перший міст. Вже останніми роками відкривається ще один. Подсчитавши кількість камінь, приблизно... представив структуру, ми виділили таку ідею, що це остатки рухнувшої башні. каменной башни, которая была сделана из камня и э, отштукатурена глинистым раствором, и эта башня маркировала край рва, который переходил в обрыв. И уже после этой находки мы смогли восстановить то, что мы обнаружили в 2004 году, потому что уже в южной стороне рва за первым мостом, тоже перед э, оврагом естественным, было большое скопление камней, что это была вторая башня. Зовнішній ров це зовнішня оборонна лінія, а внутрішній, який захищав цитадель, виконував як оборонну, так і соціальну функцію, розділяв населення в соціальному аспекті. У цитаделі жила так звана еліта, жерці і охорона. Тим більше саме на території цитаделі археологи знайшли приміщення, які можна характеризувати як сховище для коштовних матеріалів. Такое чувство, что ров был вырод не столько против каких-то внешних врагов, а против своего же местного населения. То есть на цитадели жила элита жреческая элита, военная элита, социальная элита, бигманы их называют в этнографии. Вот. А на предместе, на ближнем и дальнем жило ну, подчиненное население, то есть по-римски ну, это плебс, да, или по-гречески демос. Вот. То есть, скорее всего, что они как раз и ну, защищались бы от, от этих представителей. Останні три сезони видалися плідними для миколаївських археологів. Аналіз ґрунтів, отриманих з дикого саду, свідчив ще й про те, що тоді клімат був вологішим і сприяв твариництво. Тут були ліси. Згідно з результатами досліджень, можна вже досить чітко позначити кордони міста. Відкриває свої двері будинок ремісника, скоріш за все, гончара. В цьому приміщенні знайдені ями для вимішування гліни та невеликі вироби. Гліняні горщики, подібні до яких відомі в Греції по вимісу гліни функціонально. вони не могли ніяк використовуватися, тому що там не можна було ні хранити, ні їду, ні для пиття. Скоріше всього, це було какое-то ритуальне подношення. Ну, кераміст. приносят богам в керамику для того, чтобы э, он мог сделать горшки, но, ну, наверное, не столько, сколько мог сделать, сколько продать, наверное, или обменять. еще одно приміщення. Оно дает уяву про уклад целой родины. Он был мясником, а вона занималась ткацтвом. Там жила семья, мужчина разделывал туши, потому что огромная. Яма для зброса костей, адільна на чіткості, адільна туші місце, і в е, возлі вода та ями огромної, витянутої вдоль цього поміщення, огромна кам'яна пліта. Тобто розділочна пліта. Цікаво й те, що ці мешканці мали в своїй будівлі маленький вівтар і поклонялися богам вдома, коли для потреб всіх жителів функціонував храмовий комплекс. Есть храмовые помещения, где вот центральным алтарем, но там большой алтарь, там, скорее всего, для всей общины, для всех жителей городища проводились э, общинные церемонии ритуальные. Там тоже была каменная выкладка, это еще раскопки 1993 1994 годов Юрия Спиридоновича Гребенникова. Там мощный алтарь, э, каменный, яма большая, на дне ямы лежала Черепаха, панцирь черепахи на песочке, видимо, поклонялись э, черепахи. Ну и в этой яме был найден керамический диск, который э, долгое время лежал среди остальных таких керамических дисков, пока месть э, случайно не начали его хорошенько отмывать. И там проявило, проявился пигмент черной краски. Э, польские коллеги в 2007 году сделали анализ сказали, что это пигмент черной краски, то есть на стенке от горшка были нанесены символы. Вот. Но уже на сегодняшний день с развитием современных технологий компьютерных нам удалось сделать прорисовку этого диска и когда мы прорисовали и отсекли все ненужные элементы то мы обнаружили что там действительно есть символы которые напоминают линейное письмо Б это как раз линейное письмо Б, которое использовалось в развитых цивилизациях прежде всего на острове Крит и в Балканской Греции, но чуть-чуть раньше, это 16, 15, 14 столетие. Вот. Особенность древнего письма – это не только буквенное обозначение, это и числовое обозначение. То есть определенные символы обозначали как слоги, так и обозначали цифры. Сегодня, конечно, рано говорить еще о том, что жители знали письменность, поскольку предмет в единичном количестве, один предмет найден. Но это тоже повод для дальнейших исследований. Ці відкриття дозволяють набагато ширше поглянути на те, що ж все ж таки являло собою Городище Дикий Сад. На думку археологів, такі складні архітектурні композиції могли бути виконані людьми, які не просто жили общиною, а мали певну соціальну структуру і майнову диференціацію. Зведення таких споруд, вельми грандіозних для того часу, вимагало зусиль енергетичних, фінансових і людських. З кожним роком все більше загадок відкриває дикий сад, і з кожним роком все більше питань залишає. З кожним відкриттям археологів миколаївці дізнаються все більше про минуле свого краю. в новой экспозиции Николаевского областного краеведческого музея материалы из раскопок поселений, или мы говорим, городище Дикий сад, занимает достойное место. Это большой раздел в экспозиции, который неизменно привлекает внимание наших посетителей. Почему? Памятник достаточно интересен, кроме того, очень хорошо изучен, и за годы исследования накоплен большой материал, позволяющий говорить о жизни жителей этого поселения, о тех видах хозяйственной деятельности, которые здесь получили развитие, религиозных представлениях. И в целом этот объект является одним из наиболее интересных на карте города, если мы говорим о применительных древней истории. В экспозиции мы имеем возможность показывать керамические изделия. Сегодня накоплено более 15 тысяч фрагментов, но хорошо поработали реставраторы, известные отдельные формы, это горшки, миски, черпаки. В целом керамику можно разделить на тарную, столовую, кухонную. В экспозиции представлена корчагах образец старной керамики и несколько образцов столовой и кухонной керамики которая была необходима для ежедневного использования есть образцы керамики с орнаментами хотя орнаментация достаточно скромная это штампы оттиски штампов валики то есть характерные для культуры белозерской археологической культуры Когда мы знаем Гомера, все-таки, слава богу, мы историки, там действительно он писал город людей кемерийских. В археологии это очень сложно. Археологический объект идентифицировать с письменными источниками. Здесь мы подходим практически, я буду говорить, на 99%. Я хочу сказать, что Николаеву невероятно повезло, потому что такое городище, именно городище, подчеркиваю, не поселение, белозерской культуры ровесник Трои Существует существует в Украине только в Николаеве. Оно просто уникально. Памятник, которым можно гордиться, памятник не только археологии, но и истории и культуры края, это вдобавок ко всему еще. И э, памятник, который может стать прекрасным туристическим объектом. Ну, скажите, много ли памятников, которые могут заинтересовать туристов, можно назвать в Николаеве? Вот это один из самых-самых. Вот это, наверное, как Стоунхендж в Англии. Вот много всяких других памятников, а Стоунхендж один. Вот то же самое можно сказать о диком саде. Мало того, что уникальный, мало того, что э, сохранился именно в э, самом центре города в прекрасном, красивом месте и может стать просто объектом экспозиции. Но добавок ко всему еще. И этот памятник нуждается в серьезной поддержке и в том, чтобы его показать всем в Украине, да и в мире тоже. Это памятник мирового значения. Коллектив областного краеведческого музея поддерживает идею людей, которые занимаются изучением этого памятника, наших археологов, о том, чтобы дикий сад превратить в заповедную зону на территории города. Вполне возможно, можно там сделать, сделать смотровые площадки, реконструкцию жилой, хозяйственной постройки, культового сооружения, возможно, небольшую музейную экспозицию. Столько сейчас накоплено предметов, которые вполне могут быть размещены как в экспозиции основного музея, так и в экспозиции музея на территории Дикого сада.